Сегодня вы узнаете рецепт простого домашнего сиропа от кашля, который дает быстрый и мощный эффект. Все используемые ингредиенты помогают бороться с симптомами ОРВИ и гриппа, разжижают и выводят мокроту из легких, облегчают дыхание. Преимущество натурального домашнего сиропа от кашля на растительном сырье в том, что его можно применять как взрослым, так и детям. Главное – убедиться, что нет аллергии на ингредиенты. В сиропе нет спирта, вкусовых добавок, консервантов, кадеина и других веществ, с которыми нужно быть осторожными. В этом рецепте только натуральные растительные компоненты. Еще один бонус – сироп имеет приятный вкус и аромат. Но главное, он очень эффективно помогает бороться и с сухим, и с влажным кашлем. Как? Расскажем далее. В видео мы дадим описание всех ингредиентов, расскажем, как они воздействуют на здоровье, чем полезны во время кашля, а затем дадим подробный рецепт приготовления сиропа от кашля и схему его применения взрослым и детям. Поэтому рекомендую досмотреть ролик до конца. Друзья, хочу напомнить, что только 3 из 10 людей, которые сейчас смотрят этот ролик, подписаны на наш канал. Отдельная благодарность тем, кто смог найти время, чтобы подписаться. А тем, кто до сих пор не подписан, подпишитесь, чтобы получать полезную информацию раньше всех, если, конечно, вам не безразлично свое здоровье. Одним из основных ингредиентов сиропа является лавровый лист. Для лечения можно взять обычную лаврушку, приправу из продуктового. Туда обычно кладут как раз тот сорт лавра, который обладает наиболее полезным составом. Листья лавра имеют в составе ценное вещество – камфору. Она оказывает очень положительное действие на здоровье, устраняет кашель и даже помогает облегчить состояние при туберкулезе. Камфора обеззараживает, действуя как природный антибиотик, снимает воспаление, успокаивая раздраженные стенки дыхательных путей, а также стимулирует кровообращение, благодаря чему к легким и остальным тканям поступает больше крови и питательных веществ. Но главное свойство камфоры из лаврового листа заключается в ее отхаркивающем эффекте. В результате действия такой камфоры вы почувствуете быстрое облегчение дыхания, снятие боли в груди от кашля и активное отхождение мокроты. Кроме того, лаврушка даст дополнительные положительные эффекты при простуде, ускорит выздоровление за счет укрепления иммунитета, обеззаразит полость рта и снимет воспаление слизистой, что важно, например, при фарингите и ларингите. Кстати, лавровый лист – бережное лекарственное средство, практически никогда не вызывающее аллергии. Именно поэтому отвар лавра добавляют в ванночки для купания младенцев, как мощный, но безопасный антисептик. Среди противопоказаний крепкого настоя лавра – беременность. Активные вещества могут вызвать маточное сокращение. С осторожностью к лечению на основе лавра следует отнестись к гипертоникам и людям с почечными заболеваниями. Второй мощный компонент сиропа от кашля – шалфей. Эту лекарственную траву давно считают лучшей при бронхитах, ларингитах и бактериальных ангинах. Сам по себе кашель – это не болезнь, а симптом. Вернее, это просто рефлекс. Кашляя, мы стараемся убрать что-то лишнее из дыхательных путей. Обычно это бывает слизь. Но со временем сами дыхательные пути начинают воспаляться из-за частых сокращений. Шалфей действует сразу на 2 фронта. Снимает сам кашель, убирая раздражение, оказывая обволакивающий и заживляющий эффект, борется с причиной болезни, воздействуя на бактериальный очаг. Алкалоиды, камфора, флавоноиды, фитонциды, циниол, хлорогеновая кислота, сальвин, уваол – это только некоторые из активных веществ, которые помогают бороться с кашлем. Шалфей обладает мощным противомикробным эффектом. Трава разжижает и выводит мокроту, снимает воспаление и спазм дыхательных путей, повышает кровоснабжение тканей. Кроме того, сироп на основе шалфея положительно действует на полость рта, заживляя слизистую, дезинфицируя и уменьшая красноту и болезненность горла. В продаже есть большое количество таблеток и постилок от кашля на основе шалфея, но гораздо эффективнее получить средства из натурального сырья. Так все полезные компоненты останутся в сиропе. Шалфей тоже имеет противопоказания. От него стоит отказаться во время беременности и лактации, эпилепсии, эндометриозе,
опухолях разной природы, поражении щитовидки и при бронхиальной астме. Третья лечебная трава – ромашка. Ромашку можно заваривать как при сухом, так и при влажном кашле. Среди лекарственных трав она является одним из самых мощных антисептиков. Ромашка отлично купирует воспаление, обеззараживает, повышает местный и общий иммунитет. Основные действующие вещества в составе ромашки – кумарины, эфирные масла, дубильные вещества. Также растение содержит флавоноиды, кверцетин, хамазулен. Все они помогают бороться с кашлем и простудой. Дополнительно ромашка поможет убрать отечность, облегчить спазмы, окажет мягкий успокаивающий эффект. Ромашка поможет снизить частоту и интенсивность кашля, уменьшить вязкость мокроты и вывести ее наружу. Сироп увеличивает сопротивляемость вирусам и бактериям, обеззараживает, увлажняет слизистые оболочки. Ромашка, как и шалфей, входит практически во все грудные сборы. Ограничением в применении могут являться только гастрит в период обострения, язва желудка и некоторые мочевыделительные патологии. Все лечебные травы объединяются в один сироп с помощью жженого сахара. Интересно, что именно жженый сахар в народе считается одним из самых эффективных средств от сухого кашля при раздражении горла, фарингите, ларингите, бронхите или трахеите. Жженый сахар стимулирует выделение мокроты, ускоряет переход сухого кашля во влажный, а значит приближает выздоровление. Карамель образует на слизистой оболочке тонкую пленку, которая защищает от раздражения, успокаивает, снимает воспаление. Это значительно облегчит состояние при заболеваниях дыхательных путей. Когда мы узнали о каждом полезном ингредиенте, переходим к рецепту. Чтобы приготовить сироп, вам понадобится 6 лавровых листьев, 200 грамм сахара, 1 столовая ложка ромашки, 2 столовые ложки шалфея и 300 мл воды. Сперва нужно растопить сахар. Пересыпаем сахар в сухую чистую кастрюлю с антипригарным покрытием. Ставим кастрюлю на самый медленный огонь и постоянно помешиваем сахар. На наших глазах он начнет таять, карамелизовываться, менять цвет. Когда сахар полностью растаял и покоричневел, добавляем в него воду. Вливая воду, постоянно помешивайте сахарный сироп. Со временем карамель должна полностью раствориться. Вода окрасится в приятный коричневый цвет. Пока сахар растворяется, подготовим травы. Измельчаем лавровый лист, можно просто поломать его руками. Затем добавляем шалфей и ромашку, перемешиваем все сырье. Травы нужно добавить в сахарный сироп и держать на огне 3 минуты после закипания, регулярно помешивая. После того, как вы сняли кастрюлю с огня, накройте ее крышкой и дайте сиропу настояться и остыть. На это понадобится не меньше часа. Теперь можно процедить сироп через сито, перелить в банку и держать его в холодильнике с закрытой крышкой. Старшие дети и взрослые могут принимать сироп по 1 столовой ложке несколько раз в день, по необходимости. Маленькие дети должны снизить дозировку до 1 чайной ложки. Если вы считаете это видео полезным, то делитесь с друзьями и близкими, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. До новых встреч на новых видео.